сейчас, наверное, дойдем не на площадь Независимости, а налево и пойдем к вокзалу Минск-Пассажирский. Посмотрим, подсвечены ли сегодня его башни величественные. Башни напротив, Минские врата. Это вот Минск-хотель. А это главпочта. О, зеленый. Прогуливаемся осенним, вечерним, будним днем, понедельник, 27 октября сегодня, 2025 год. Вот такой главпочта. Моросит дождик, подлец, на меня. Я надеюсь, видно хотя бы чуть-чуть. Вот, виднеются пики точеные. Пики точеные Минских врат.